З настанням холодів у Черкасах продовжили ремонт вулиць. Наразі роботи тривають на одній з центральних магістралей міста, вулиця Небесної Сотні. За сприятливих погодних умов черкасці незабаром отримують якісне дорожнє покриття. А поки ще немає холодов, поки немає отрицательних температур, все це буде зроблено. Ну а сьогодні ви самі бачите, Значить, все ж, що можемо вседіти. Атвірізері стару проїжджу частину, Тут асфальтобітор, який свою вже... износился, и уже у него нет прошлых характеристик, он уже не работает. Его выфрезали. Дальше идет выравнивающий слой на тех местах, где есть проломы, загибы, деформации. Вот эти вот камеры, допустим, сзади у вас видно это самое, коммуникации. Их тоже надо будет люки все понизить или повысить, там нивелировка покажет свое. Ливневки, значит, довести до тех характеристик, чтобы они имели эксплуатацию, чтобы вода не стояла. Потом делается выравнивающий слой с асфальтобетоном, подрунтовка обязательного порядка, 5 сантиметров слоя так называемый верхний слой, слой износа. И он, по большому счету, при нормальной эксплуатации и обслуживании послужит не менее 10 лет. Если взять всю улицу, mm -hmm. допустим, но опять же, видите, сейчас мы входим в, те, в то время, когда называется рискованные месяца. То есть отрицательные температуры дневные не дают согласно ДСТУ наших украинских ГОСТов укладывать сортобетон и заниматься дорожными работами. Ну пока погода нам дает возможность, дает шанс, значит, все силы брошены, чтобы сделать хотя бы на сегодняшний момент улица Хрещатика, улица, э, бульвар Шевченко. Ну а если уже даст еще нам шанс, то уже участок Шевченко и Гоголя, да, Гоголя, не ошибаюсь, там были сделаны фрезерования проезжей части, значит, хотя бы закрыть те карты, чтобы было на зиму нормальный проезд и комфортно было водителю. В данном случае показывает 130 градусов, но ну, мы можем поставить, что будет 140. Значит, на участок он должен прийти не менее 140 градусов, укладка идет от 140 до 100 градусов. Укладка, уплотнение, то есть если вы видите, если внимательно посмотреть, там 140 градусов. То есть я не нарушаю. Перед тем, как выложить ее на проезжую часть, это самое, продули, убрали пыль, листья, гадость, так что все это